помочь нам вот справиться с вот этим. Давайте пошумим. Днепропетров! Отлично! И у нас последние два бэтла среди юниоров. Это Белый и Powerful на танцполе. Готовы? Погнали! Окей, круто, круто! Yep. Вот такой вот выход и ответочка. Yep. Original. Оу. Давай, не стесняйся, наваливай. Окей. Делаем все быстро, решение судьи. Раз, два, три. Это у нас кто выиграл? Белый? Или Powerful выиграл? Powerful. Я приглашаю на танцпол Завируху и Ветер. Давай, Ветер! Да, детские баты только заканчиваются. Еще два Пацаны, да, подвигаемся немножко. Ну все, давай. Последний бэтл этого круга. Почему так тихо, Днепр? Девочка сказала, что диджей выходит первый. Окей. Yep. Оу! Круто! Круто, окей. А, еще, извиняюсь. А просто энерджайзер. Окей. Разошлись. Это был последний бэтл этого круга. Да, хлоп, топ-топ делают люди. Вот, а мы узнаем, что же скажет наш судья. Раз, два, три. Кто ты? Завируха. Окей, смотрите, ситуация какая. У нас осталось как бы 3 танцора на финал юниоров, но его мы проведем попозже, потому что они только